Всем привет, с вами канал Белос ТВ, и сегодня я решил сделать то видео, которое вы наверняка ждали, а именно новое видео из разряда «Нет смысла». Вот, вы все наверняка помните, как я делал видео под названием «Ленинград Кольщик», и оно набрало достаточно много просмотров. Вот, всем скажем так понравилось. Теперь следующую песню, которую я сегодня буду обозревать, вот, оно, скажем так, не в клипе дело. То есть, как было раньше. В «Кольщике» я обозревал конкретно сам клип, потому что в ней были очень много огрехов. А в данной песне, которую я сегодня буду обозревать, делать грехи, вот, оно там не в клипе дело, там дело все в тексте. Вот, так что, и еще кое-что. Это видео, оно никого не пытается оскорбить, принудить к чему-либо. Оно исключительно для развлекухи и все всякое такое. Вот, так что, буррито, это все понарошку. Да, сегодня мы обозреваем буррито. Вот. Ну, сейчас начнем. Вот, кстати, данная песня. Называется она «По волнам». Сразу грех, то, что название не очень такое интересное. Но все же прикольное. Сам песню я, кстати, слушал. Песня такая нормальная, но в ней текст как бы немного есть такие, парочка таких тупых моментов. Сразу говорю, клип он нормальный. Клип он философский, все такое. Поэтому его обозревать нет смысла. Также я не буду останавливаться на припевах, потому что припевы, они здесь повторяются, и буду один раз только сделаю грех на... обозрею припев, и все. Остальные припевы я брать не буду. То есть только один раз берем, и все. Ну-с, давайте начнем. И вот сразу первый грех. Почему мелодия начинается с такого звука, который, если честно, для меня он был похож на какую-то рвоту. То есть у меня возникает первое ощущение, что Бурито такой смотрит текст, и он думает, господи, это что за песня? Примерно такие вот ощущения у него были. Вот, то есть первый звук, он реально похож на блевоту. Такое ощущение, как будто кто-то пытается блевануть. И уже в конце, сейчас, вот сейчас, смотрите. Все, уже блеванул, по сути дела. Ой, капец какой-то. Видимо, это все его богатство. Ну, в смысле... Сальфиты и глянец. А золото, а медь, а серебро. Где это все? Бурито. Без понятия. Я иностранец для своей собственной души. Ну, я бы так не сказал, если честно. То, что ты украинец... то, что ты украинец, это да. Но иностранец для своей собственной души... Вот честно, что ты имел в виду? Я не понял. Куда? Куда идти с тобой? Без понятия. Ну, судя по песне, одно и видно. Что ты сам не свой, как бы. Припев пока нормальный. К твоим рукам так долго по волнам мы гуляли? Чего? К твоим рукам. Или по твоим рукам? Чё? Серьезно, вот реально. То чувство, когда музыка громче песни. Реально. Ничего не понятно. Вот еще раз.
твоим рукам или по твоим рукам? Что ты имел в виду? Серьезно. И да, это все понарошку. Так что успокойтесь. Все нормально. Зачем? Зачем ставить сети для себя? Нахрена? Не знаешь ли ты, сколько мы все слепо прожили, не любя? Я тебе так скажу, Бурито. Очень долго. Очень долго. И да, прожили не любя, ты имел в виду, скорее всего, дружбу. А может даже что-то еще. Или может просто она девка с нечистой душой. Скажем так. Мог бы хотя бы так сказать, а не иначе. Пой со мной. Нам надо быть громче всех сейчас. Нахрена? Зачем быть громче всех? Чтобы голос надорвать или что? Что ты, блин, имеешь в виду? Громче всех. В смысле громче всех? Я ни черта не понял, что ты имел в виду. Плачь и пой. Это вообще как? Плачь и пой. В смысле плачь и пой? Реви и одновременно пой? Не, я, конечно, понимаю, что иногда можно всплакнуть, когда, мол, этот, от счастья. Хотя это не точно. Потому что от счастья... обычно никто не плачет. Обычно все плачут от грусти. Но, блин, плачь и пой. Опять же, что ты имел в виду, Бурито? Что ты имеешь в виду? Я не понимаю тебя. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Тихо-тихо-тихо-тихо, Бурито, тихо, спокойнее. Я не успеваю за твоими словами. Вот серьезно, в этот момент не нужно было вот так вот все быстро начинать читать текст. Превращать это все в какой-то рыбчанский. Не надо было так. Не надо было. Что, прости? Какого фигу любовь и вечность синонимы? Это вообще когда было? Серьезно, когда такое было, чтобы любовь и вечность синонимы? Я тебе так скажу, Бурито. Синонимы к слову любовь — это нежность, близость. Так, любовь, нежность, близость. Собственно, сама любовь. Красота! Это все, блин, синонимы к слову любовь. А теперь слово синониму вечность. Бессмертие. И все. Синонимы к слову любовь и синонимы к слову вечность. Серьезно, в этом есть разница. Но, блин, любовь и вечность синонимы. Поверь, Бурито. Любовь и вечность никогда, вот слышишь, никогда они не будут синонимами. Вот не мечтай, не мечтай. Любовь и вечность, они не синонимы. Не было такого. Никогда. Нет. Ну, вот, собственно, и все. Фух. Смогли так сказать. Вот. Ну что ж. Ждите моих новых выпусков из разряда «Нет, ой, тьфу ты, все грехи» из разных музыкальных клипов и чего-то еще другого. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, комментируйте. И удачи.